Ветра. 6-я серия. Как же меня все это раздражает. Что именно? Ты же знаешь, что клан Ветров постоянно охотится на нашей территории. Что? В последнее время воруют у нас добычу. А, это ты про тот клан гепардов? Если ты насчет них, то я согласен. Они уже бесят. Когда-нибудь я поймаю их и растерзаю. А кого ты видел, кстати, в этом клане? Ну, насколько я помню, там было 2 рыжих гепардов. Один более светлый, даже бежевый скорее, с зелеными глазами и шрамом на глазу. Вторая, по сути, была гепардихой. И у нее были желтые глаза, и она была более яркого окраса. Также там был светло-серый гепард. И белая гепардиха. Ну да, клан Ветров уже совсем обалдел. Я не знаю, что будет. Ладно. С катертью дорога. Симба, ты куда? Симба? Что ты делаешь? Кову, это не может так долго продолжаться. Начинается очень темная полоса в нашей жизни. Ну, так же не может продолжаться вечно. Вот именно, не может. Наш прайд голодает. Сам. В последнее время, на самом деле, клан Ветров никогда не воровал у нас. Угу. Когда я их поймаю, растерзаю. Те же мысли, брат, те же мысли. Может быть, на то была резкая причина? Не знаю. А вот и наша добыча. Мама, ты скоро? Да, милая, я уже бегу. Отлично. Умираю от жажды. У меня есть плохое предчувствие. Мам? Да, милая, ты что-то хотела мне сказать? Мне надо с тобой серьезно поговорить. С отцом я на эту тему уже говорила, но он меня не понял. Может быть, до тебя дойдет кое-что. Да, милая, только не говори, что это насчет чита. Насчет кого? Насчет чита? Не. Мне надо серьезно с тобой поговорить. Ну, и не только насчет чита. Опять старая песня, да, Диси? Мам, ну это серьезно.
Последний раз. Что случилось? Не могли бы мы принять Чида в нашу семью? Ну, мам, пожалуйста. Ты с ума сошла? Ну, пожалуйста. На какое-то время. Дорогая, я наконец-то поняла. Ну, как тебе тут сказать? Чида? Да. Кто-то произнес мое имя, я уже здесь. А, Чид, здравствуй. Милая, ты точно уверена? Ну, пожалуйста, мама, умоляю тебя, прими его. А действительно, чего же ты я так с ним? Он же маленький. Да, точно. У него живет один. Ну, мам, ты решила? Милая, я подумала. Хорошо. Нам как раз нужны охотники. Ты говорила то, что Чид хорошо охотится? О да, я охочусь отлично. Могу охотиться на молодую антилопу. Нам как раз это и нужно. Тем более, малыш, у тебя должна быть семья. Конечно, я очень был бы рад. Ну что ж, Чит, добро пожаловать в клан ветров. В клан ветров? Ой, я знаешь, я тебе забыла рассказать. Наша семья необычная. Наша семья клан ветров. Это как бы клан. Мы принимаем новых гепардов. Хорошо. Отлично. Идемте домой. Хорошо. Идемте. Ура! У нас будет новый член.